Дмитрий Ознобишин, Атила, читает Павел Беседин. Был ночью вырыт ров глубокий, в него тяжелый гроб упал, не вскинут холм над ним высокий, и след могилы одинокий прилежно заступ заровнял, и тризны не было урочной, по мертвым липец не ходил, не заклан сбруею восточной, любимый конь, лишь ветер полночный, один в широком поле выл. Два раза месяца в сиянии сверкнул карающий кинжал, раздались вопли, кто-то пал, и призрак в пышном одеянии в туманах ночи пробежал. Чей гроб, кто мести совершитель, сей тайны некому постичь. Наутро встане, плач и клич, угас народов истребитель, Атила грозный, божий бич. Кинжал не выдал, ночь смолчала, где в тайне гроб? Тройной зарыт, и тот спокойно, тихо спит, чья жизнь, как буря, бушевала, над кем проклятие гремит.